Итак, проблема с подвеской. В прошлый раз я показывал, как временно можно решить эту проблему, вставляя между витками пружины резиновые проставки. Удалось решить, конечно, но совсем ненадолго. Буквально на один сезон, и эти резинки все, они порвались, поломались, задубели, ну, в общем, пришли в негодность. Сейчас будем снимать и смотреть, что с пружиной. Но прежде я покажу вам, как проверить износ рулевых наконечников. Короче говоря, сначала мы домкратим. Домкратим мы колесо правое и смотрим, что у нас там за состояние. Конечно, подстраховаться и подставить вот такую штуку. Опа! Замотала перчатку. Чё, накатал уже, хватит? Я всю машину поднял. Всё, больше мы должны ключ поднять. Ну что ж. Ну, подстраховался, хватит. Итак, чтобы проверить, есть ли износ рулевого наконечника, нам нужно колесо по горизонтали пошатать. Но шатать мы будем таким образом. Делаем упор в одну сторону и бьем по другой. Вот то, что мы слышим, это износ как раз-таки рулевого наконечника. Так, но у меня очень сильно изношено, так что шатается даже без удара. Итак, нам нужен ключ рожковый, чтобы контур-гайку открутить. Рожковый ключ на 19. Даже не на 19, а на 22, наверное. Нет времени его искать, есть универсальный разводной, которым мы, собственно, наверное, ее открутим сейчас. Ну, что? Ага. Вот тут какая ситуация еще получается, что наконечник прокручивается, его нужно фиксировать. И даже не знаю, получится у меня сейчас, не фиксируя его, открутить. Ну, вот так вот нажму и потяну. Ага, не тут-то было, ведь он не хочет откручиваться. Ага, нужно попробовать вот так вот потянуть. Опа, сорвал. Ага, отлично. Просто запомним, как она стоит, и будем выкручивать. Придерживая эту гайку, выкручиваем рулевой наконечник. Наконечник рулевой тяги. Да он тут совсем чуть-чуть накручен. Вот, господа. Вот этого вот абсолютно не должно быть. Это просто уже хлам. Его можно выбросить. Так, погнали. Дальше. Где-то у нас есть наконечник рулевой тяги новый. Новый. А вот он. Раз и два. Прежде чем ставить его, нужно попить квасу. Ну все, теперь можно ставить. Здесь у нас рулевой тяги наконечник. Так, дабы не рекламировать, читать не буду. Непонятно. Так, походу это левый. Он нам пока не нужен.
Вот это правый. Вот это правый наконечник, точно. Он даже не упакован. Пакет открытый. Так. Похож? Похож. Надеюсь, что это правый. Вообще, давайте сравним. Ну, как-то не совсем он прям похож. Вон оно что, смотрите, друзья. Вот как резинка просто уже настолько задеревенела в этом состоянии, обратно не выходит. А новый наконечник вот таким вот образом прижимается и в конусе фиксируется. Все, он зафиксировался. Ага. Ну что ж, можно потихонечку пробовать одевать его, накручивать. Гайку мы фиксируем в том же положении, опять накручиваем. Снова. Ага. Так. Отлично. И подтягиваем. Пластик в гайке должен быть сверху. Это самозатягивающаяся, фиксирующая гаечка. Так. Где-то у нас. Погнали. В принципе, затянуться она должна без проблем, без упоров. Сейчас посмотрим, как это будет выглядеть. А вот и нет. Не хочет она без проблем затягиваться. Все-таки нам нужно будет подтянуть. Да я могу и вот этим разводным ключом, еще один способ, кстати. Если есть разводной ключ, то проблем ни у кого не возникнет. Смотри. Короче говоря, чтобы с этим всем не мучиться, можно просто поддомкратить вот это вот место. Что я, собственно, наверное, сейчас и сделаю. Все-таки у меня стоит на треноге машина. Все это подобрали.